Надежность, комфорт и доступность уникальной инновационной технологии КТГ в домашних условиях сегодня используют в клиническом родильном доме Минской области. Технология зарекомендовала себя как несложно, а главное – точный метод наблюдения за мамой и будущим малышом. Что представляет собой данное обследование, узнала наш корреспондент Капиталина Зинкевич. Капиталина, вам слово. Клинический родильный дом Минской области по праву единственное учреждение в республике, где женщина может получить сведения о состоянии здоровья ее малыша, при этом не находясь в стенах лечебного учреждения. Согласитесь, несомненный плюс, так женщине теперь нет необходимости постоянно находиться в условиях стационара. Она не ограничена во времени и количестве записи кардиотокограммы. Врачи дистанционно контролируют полученный результат. Врача, естественно, беспокоит один главный вопрос. Вопрос надежности сохранения беременности и благополучного исхода родов. И вот эта технология домашнего КТГ позволяет совместить несовместимое. С одной стороны, каждая наша пациентка может измерить артериальное давление, сосчитать свой пульс, посмотреть, что с сатурацией, встать на весы, взвеситься, проследить динамику веса. Не хватало одной составляющей – это получение объективной достоверной информации о состоянии плода. Один из методов для ее получения – это кардиотокография. Врач ее шифрует, врач ее оценивает, связывается с женщиной и решает, ей стоит появляться на прием консультативный в роддом, или можно остаться дома, не приезжать, не терять время. Само оборудование работает уже не первый год. В отделении патологии беременных оно используется с 2021 года. В наличии всего 20 датчиков. Как уверяют специалисты, этого количества достаточно за наблюдаемыми беременными. Каждая женщина обучается предварительно в отделении записи домашнего КТГ и совершенно без всяких проблем пользуются аппаратом в домашних условиях. Это прекрасно, потому что будущей маме не нужно будет выходить на улицу на больших сроках, уже и положение, и животик большой, и это тяжеловато ехать в транспорте, например. Вот. И можно послушать в любое время сердцебиение своего малыша в комфортных для себя условиях, на связи с врачом всегда 24/7. Это очень удобно. Как видим, метод достаточно простой, экономичный и, безусловно, полезный, особенно сейчас, в сезон распространения острых респираторных заболеваний. Ведь здоровье мамы и будущего ребенка – это здоровье нации. Здесь и сосредотачиваем все усилия. Спасибо. На связи со студией была наш корреспондент Капиталина Зинкевич.